2015 года школа Самсон Право вышла на боевую задачу потренироваться. Поэтому сейчас вот видим бегущихся спортсменов в составе 60 человек. Так, никого не потеряли?

Первый отряд себе нашел местечко очень довольно-таки неплохое. Бревнышки принесли и уже начинают собирать дровишки. Так Итак, это у нас третий отряд готовит к конкурсу зажигания кострадной спичкой. Они выбрали способ колодец. Так. Нет, вы сюда. Вы сюда. И вот наконец-то в лесу мы нашли шестой отряд, который вот принес хворост. А где ваши дрова? <связывая> это богато дров. Они не они не поняли мою лекцию. У вас это дрова только на разжигание. А где дрова для поддержки? Где толстые хорошие бревна для того, чтобы вы сделали хороший костер? Поэтому один человек встал, а распределяет, делает колодец или то, что мы учили для разжигания, а остальные все встали и бегом побежали. У вас осталось ровно 10 минут. Итак, шестой отряд, я вижу, самый проворный. У них уже более-менее похоже что-то для зажигания кострища. И дров побольше собрали. В этом плане они молодцы. Но то, что они ушли, Бог знает куда, что их нужно было искать компас или компас, как <с> там <с> <надо>? <с> Не, ну честно, там вообще пляма не было. Итак, номер команды? Четыре. Четвертая команда, я смотрю, принесла больше всех дров. Но осталось пять минут для общего сбора. А пока у них я не вижу э, костричь для того, чтобы загорать. Вот что-то там накидали. Ну, посмотрим. Поэтому через пять минут мы общий сбор. Так первый отряд юный поджигатель у нас даута Валентин. Итак первая спичка пошла. Первый отряд сейчас очень сильно переживает, потому что если с первой спички костер не зажгется, то им придется... Придется отжиматься. Уже со второй спички будет отжимание. Итак, первый отряд зажигает костер. Аплодисменты! <связывая> Первого раза не получилось. А по той причине? Ладно, не буду подсказывать, но... Вторые команды услышат. Да, вторые команды услышат. Ну, давай, зажигайся, садись. Остальные... Ну, будем считать, что если бы он раздувал, 30 раз, раз отжались, три спички. Обида уже не будет. Так, мы находимся у лагеря второго отряда. Кто у нас второй отряд? Где второй отряд? Поднимите руку. Хорошо. Кто у вас зажигатель, поджигатель? Давай, ты же ты же ну а кто, давай. быстрее решайте. Давай. Давай. Кто? Давай. Итак, спичка номер один. Так, отошли, отошли все, отошли. Давай, давай. Спичка номер один. Давай, держи, держи.

Гори горь ясно, чтобы не погасло. Гарри-горь, ясно, чтобы не погасло. Гарри-горь, ясно, чтобы не погасло. Гарри-горь, ясно, ясно. Чтобы не погасло. Аплодисменты! Итак, какой-то отряд у нас? Пятый отряд. Зажигает кто-то из детей? Давайте Кто у нас будет? Ты понял, я Итак, спичка номер один. Отошли, то я снимаю. Отойдите. Спичка номер один. И вы не сразу кинуть <гедут> туда. <сínt> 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 ура! Стойте, стойте. Ура, еще зря кричать, ура! Должен быть огонек. Будет, Итак. Нема нема, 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 нема. Нема, нема, нема. Нема, Ой, что-то там появляется. Солнечный зайчик. А что не поете? Видите, там пели и в результате сожглись первой спички. Итак, спичка номер два. Так, да, у нас одна зараз перше місце. Тільки не кидай її. Поки. Це дві команди. Ну, ми з першої двічки, у нас все одно буде перший. Може ще з кимось. Я нема. Третє, <трики> що не ну, на кло, Не треба. Третє не Та не трогайте. І так. спичка. номер. Три. Третья спичка. Короче, я вам тебе скажу, не загорится, потому что здесь есть определенные проблемы из-за того, что вы неправильно сделали. Поэтому что неправильно сделали, я потом объясню. Поэтому сейчас мы двигаемся к Вот. Ну давайте. Рискни. И зароны перепалить все спички. Итак, первая спичка. Туда, туда дальше. Дальше

С одной группа. Шестая, Шестая группа, последняя группа, после этого обед. Поэтому сейчас давай зажигай с одной спички уже и бог с тобой. <соцентрический кирпич> <годно> Одна спіша горить. Горить спічка. Гори, гори, горы, ясно, щоб не погасло. Гори, гори, ясно, щоб не погасло. Гори, гори, ясно. Поддержуй морально костерчика. а? Гори, ясно, щоб не погасло. Гори, гори, ясно, щоб не погасло. Гори, горе ясно, щоб не погасло. Гори, гори, ясно. Этот костер загорится с помощью мысленного воздействия на огонь. Сила мысли срабат... И взял потушил. Тут такая мысль, а он взял потушил. Давай вторая спичка пошла. А почти костер был. Да. Приятного аппетита. Да. да. Так, конкурс лучшего бутерброда первая, вторая команда вот угостила такой вот много теста там колбаски, огурчик маленький, в принципе. Так себе, хотя я думал, что не на первое место. А вот эта команда с такими длинными колбасками, сыром, с маслом, еще с чем-то, с огурцом. Вот, пока выходит на первое место. Ура, товарищи! Ура! Сними, дядя! Это их не лучший бутерброд. Мы сейчас его будем дегустировать. к пятой команде, которая демонстрирует свое искусство кулинарии и показывает свой самый лучший бутерброд. Смотрим, на какое место выйдем. Вот. Две команды уже прошли. Ну что, кулинары? Что-то я не понимаю. Я пришел, что -то мельчишат, бегают, прыгают. Командир! Кто командир подразделения? Ну, представили свое искусство. Ну вот командир представляет свое, свое искусство. Что -то, там падает. Вот рассказывай, что это за бутерброд. Ах, нет слов. Нет слов. Перед нами спортсмены третьего отряда, которые приготовили свои бутерброды, так называемые, сошлык бутербродный. Молодцы! Что скажете? <связывается> Батальонная 4, 5, разведка Мы везде дел скучаем ребята. Куда но не Ра поставим. день, да снова 5, поиск, снова бой Ты сестричка в медсанбате, Не тревожься, Бога, Мы 5, на свадьбе доживем еще с тобой ты сестричка в медсанбате, не тревожься Бога, мы на сере, даже вещей с тобой. Да? Нас, да, с тобой. А если так случится, вдруг, тебя навек а вид Не на то колено стало. Не осуждай вот. война тому Не на то колено стоишь, на каком ты колене стоишь? А, тебе наш родный старшина отдаст медали ордена. В разведке заработанные мной. Тебе наш родный старшина Отдаст медали ордена Разведки заработанные заработаны мной Батальонная разведка Мы без дел скучаем редко Что не день, то снова поезд, снова бой Ты сестричка в медсанбате Не тревожься, Бога ради Мы на свадьбе доживем еще с тобой И сестричка санваль, не тревожься, да Бога ради, Мы на да доживем еще с тобой. Когда закончится война, мы все наденем... Так, так первый через вас. Сильно не разбегаться. Кого вывели, отходят. Мяч не ловим. Hvor er rommet mitt? 8 утра мы приехали в лес. Тут было очень классно. Мы справлялись с винтовым шариком. выходили ходили спецназовскую подготовку. Тут прикольно. Мы постоянно куда-то выезжаем. В лес, на море. Видно, что тут скоблась. Я у нас была пробежка. Потом была тренировка. Мы Ліновці проводили е, ну, розмінку, проводили, ну, проводили упражнення і ще ми робили різні прийоми. Потім ми пішли, нам розказували, як е, запалювати костер з одної спічки. І в нас був конкурс, е, хто запалив, ну, що треба запалити з першої спічки. Потім, потім в нас була стрільба. Ми стріляли. Спочатку ми, ми, ми тренувалися, як стріляти, нам розказували про те, як ходить з як стріляти, які є види стрільби. Потім ми стріляли по банкам і по шарикам. Тут дуже класно, тут дуже гарно і сьогодні дуже гарна погода. Сьогодні був чудовий день. Ми спочатку тренувалися, а потім ми пішли трохи пограли, поїли. Потім ми пішли вчитись, як правильно стріляти і дізнаватися, які є види вистріли. Потім ми ä, грали ä, в цікаві різні ігри. От зараз ми граємо в бувалом. Сьогодні був дуже чудовий день і дуже класно. Ми привели хороше время, ми тут стріляли, іграли всяке, і, і ми добре відпочили. Мені тут дуже подобається. І я думаю, що ми тут сюди знову приїдемо і будемо тут теж веселитися. Она yes. кидала. Одинадцять з одинадцять. 12 12? Классно. Давай интервью. Здрасте. Мы тут стреляем, нам еще пару пульок лишилось, и мы идем домой. На этом отдыху Очень классно, мне все сподобалося и, и все отлично.